Детское радио представляет. Мы пойдем по меридианам и параллелям, поднимать паруса и бросать якоря. Ты увидишь штормы, тайфуны и мели. В общем, все на земле покорим мы моря. Мачты, смотрящие в зенит, белее снега паруса. Рында над палубой звенит, за старой картой вас ждут чудеса. Тайны старой карты. Тайны старой карты. Уже 3 раза старая карта отправляла нас на Крымскую войну. Соложата, Света и Витя, поучаствовав в грозных событиях, не на шутку увлеклись этой темой. Дяденька Боцман, оказывается, англичане нападали на Дальний Восток. Как и японцы в 1904 году. Помните, мы видели? Да, повидали мы немало. Спасали морских котиков от браконьеров, побывали в осажденной крепости Порт-Артур. А что им у нас нужно? И японцам, и американцам, вот и англичанам. Хе-хе, Соложата, это же какие богатые земли! Камчатка, Сахалин, рыба, полезные ископаемые, нефть и природный газ. Да и не только в нефти дело. Там восточный форпост России, выход к Тихому океану. Вот и находятся желающие выжить нас оттуда. А давайте посмотрим, как это было. Почему бы и нет? Интересно, куда перенесет нас карта на этот раз? Света, отодвигай. А вы, мистер Томас, оставайтесь, караульте дом. Ух ты, здорово! Горы вдалеке. Это не просто горы. Видите, вон та, самая высокая, в снегу. Это сопка Ключевская, самый большой на Камчатке вулкан. Только он сейчас спит. Так мы на Камчатке? Конечно, недалеко от города Петропавловск-Камчатский. Сюда в августе 1854-го явилась английская эскадра. Я помню, читал. Вон, смотрите, корабли на горизонте. Ну-ка, где моя подзорная труба? Да, Света, это военные корабли. Английские? А чьи же еще? 2 русских корабля, фрегат «Аврора» и транспорт «Двина» стоят в гавани. Их пушки защищают город. Это вон в той стороне, за мысом. Слышите? Эскадра перестреливается с русскими батареями. А тогда эти корабли что тут делают? Смотрите, всадник! Форма казачья. Я в интернете такое видел. Это наш. Свои. Так точно! Казак пограничной стражи Векшин. Меня послали с депешей. Аглицкий корабль десант высаживает. Получили отпор и теперь хотят подойти к городу с суши. Так и есть. Ничего, у нас и солдаты, и казаки наготове, и местные охотники. Надо только упредить, понять, где ворог высадился. А у меня, видишь ты, лошадь захромала. Пока доберусь, поздно будет. Плохо дело. От фрегата уже отходят шлюпки с солдатами. Тут в бухточке припрятан баркас. Солдаты здешнего пограничного поста на нем рыбу ловят. Одна беда. Я в морском деле-то не силен, сам не управлюсь. А давайте мы вам поможем. Мы умеем. А справитесь? А что ж не справиться? Да и я подсоблю. Чай не забыл, как с парусами обращаться. Где ваш баркас? Да вот тут, за камышами укрыт. Надо столкнуть его в воду. Ну-ка, навались. Еще! Взяли! Ура! Получилось! За дело, Соложата. Света, ставим парус. А ты, Витя, к рулю. Справишься? Еще бы! Я на 2 гонках был рулевым. Ловко у вас выходит, мальцы. Нас в Академии парусного спорта научили. Академия, говорите? Мудрёно, чё это? И вовсе не мудрено. Света, подбери шкот, парус полощет. Есть! Молодцы, Соложата. С таким ветром мы в раз добежим до мыса Сигнальный. А там уже приготовлены дрова для костра, масло. Зажжем, в городе и увидят. Здорово! Как сигнальные огни во «Властелине колец», да?
Сигнальные костры устраивать – дело обычное. Радио здесь пока не изобрели еще. Вот и подают сигналы дымом. Ой, дяденька Боцман, что это? Плохо дело, клянусь Нордвестом. Видать, аглицкие разведчики нас заметили, поняли, что можем предупредить, и послали вдогонку шхуну. Она нас догонит? Может и догнать. Баркас не яхта, скорость не та. Что же делать? Правь ближе к берегу. На шхуне побоятся сесть на камни и не пойдут за нами. Правь прямо на буруны, Витя, скорее! Верно, и зигзагом, чтобы им иродам целить несподручно было. Это называется галсы, и никакие не зигзаги. Света, не время умничать. Отставить разговорчики. Приготовиться к повороту. Тайны старой карты. Тайны старой карты. Продолжение следует.